Так, по поводу топки. В базовой комплектации все барбекю комплектуются подовой топкой. Что это значит? Это у нас идет шамот, толстая плита, на которой все горит в угле. Вот. И идет в комплекте вот такая железная нержавеющая загородочка для углей. Вот. Когда это все дело остыло, вы убираете и совочком убрали золу. Вот. Вот так вот это выглядит. Рамка это идет в комплекте. Решетка для стейков чугунная отдельно продается. Значит, ее можно одну поставить, можно две. Например, комбинировать с шампурами. Вот. То есть можно 4 шампура поставить и решетку для стейков. За дополнительно можно доукомплектовать зольным ящиком и колосниковой решеткой. Вот как это выглядит. Через отверстие подается воздух под колосник и более интенсивное горение. Из нержавейки пищевой. Можно увеличивать дымоход высотой. Вот такая печка. Кстати, да, шамотом все футировано. Вот, который высокую температуру выдерживает. Плюс он сам аккумулирует тепло и потом отдает продуктам.